Росія протягом тижня тероризує південні міста України та знищує гуртову інфраструктуру. Що ми можемо протиставити в захист? Та як ми можемо захистити свої судна на морі? Про це і не тільки говоримо із військовим експертом, льотчиком-інструктором Романом Світаном. Пане Романе, слава Україні! Вітаю вас! В ефірі Медіа». Дякую, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися. Тиждень, що минає, давайте з вами спробуємо проаналізувати. Після того, як Росія заявила про вихід із зернової угоди, наші південні міста страждають. Одеса пережила цього тижня наймасованішу атаку, як про це говорять самі жителі Одеси, летіли і, і калібри, онікси, шахеди, іскандери, що тільки не летіло на наші південні міста. Але я так розумію, що найбільша проблема нам створюють онікси, які неможливо збити. Розкажіть трошки про їхні характеристики і таки. Чем можно их приземлить? Две ракеты, пока те, которые шли в последнее время, мы не можем спить. Х-22, 122 М3, их было несколько волн. И Ониксы, это Бастион, это, это береговой ракетный комплекс Бастион, пусковая установка из двух ракет. Оникс используется как ну, в Крыму. Они выставлены на западном побережье Крыма и работают по нашей Одессе, по нашему берегу на южном. Ракета Оникс. Сама по себе ракета она такая многоцелевая. Эта ракета считается противокорабельной, но может работать, так как у нее головка самонаведения радиолокационная, она может работать и по любой наземной цели, если она есть и введена в головку, она находит в ракету, она находит ее и довольно-таки высокоточная ракета. Дальность 600 километров. Хотя основная задача, конечно, уничтожение кораблей. Береговой ракетный комплекс для того она используется. Она может и отстреливаться из самолетов, из кораблей. Но ну, вот то, что по, по нам работает, это такие передвижные установки, две ракеты, два, два тубуса, из которых выходят а, эти ионы, эти конницы. Бивать сложно. Ракета тяжелая, трехтонка. А, она разгоняется а, до скорости больше трех махов, трех скоростей звука на высоте до выше 10 километров. Ну, а дальше там маршевый участок. А дальше перед целью она ложится буквально на воду или на поверхность земли высота 10-15 метров со скоростью больше двух скоростей звука, больше двух махов. Потому ее очень сложно заметить из-за вот этой низкой части полета, когда она уходит уже и делится над, над землей. Здесь есть проблема ее перехватить. И здесь большой скоростью. Подлетное время очень маленькое. С такой есть, есть, есть вопросы, как ее можно... Ну, по крайней мере, пока из тех средств, которые очень, очень сложно. Можно только попробовать с или Патриотом. То есть из тех тактико-технических данных, которые может, могут эту ракету перехватить, это СМТ или э -э Патриоты. Может быть, э -э -э допустим, на Самс, может быть, на Самс, или Аристен, но так как дальность этой ракеты всего лишь 40 километров э, по радиусу, то это надо попасть, так сказать, надо расположить очень много э, батареи для того, чтобы перехватывать ОМИС. Это практически нереально, нельзя определить, куда она будет запущена. Поэтому оптимальное, конечно, это расположение э, СМТ или Патриотов. Э, Пане Романе, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, росіяни і далі будуть мати можливості цілити по нашій інфраструктурі, по наших портових об'єктах, так як вони роблять цей тиждень, буде продовжуватися ця тактика? Скоріше, всього, так. до переговорів Ердогана з Путіним Ердоган чуть в сторону, він розуміє, йому вигідно те, що зараз Путін уже наші портові структури. Йому важливо, щоб ми пішли на здійснювати. с ООН, с Путиным, с Эрдоганом дали возможность подключения к свифту Россельхозбанка российского. Это важно как раз всем этим и Гутьерешу, и Эрдогану, естественно, Путину, так как им надо деньги прогонять. Это ФСБшный банк, там очень много моется денег. И Путину важно, опять же, в этом заинтересован тот же Гутьерыш и Эрдоган, прокачка мяка через Украину. Потому что Сейчас и все, вся эта святая в скобках троица смотрит на то, как, когда Украина сломается. То есть, когда мы будем готовы там, прокачивать МИАК, когда мы будем готовы дать запрос на снятие санкций с Российского банка, то есть возврат его к СИФТу, мы его отключили 14 июня то есть месяц назад, и вот у них большие проблемы с, с оборотом денег, там десятки миллиардов долларов а, двинуться не могут, потому есть вопросы, и вот Путин будет, будет как террорист, будет как террорист, называется, уничтожать заложников, пока не, мы не примем его условия. Это проблема, которую нам создали зерновики в прошлом году, пойдя на вообще зерновую сделку как таковую. Было с самого начала понятно, что закончится она большой кровью, так как у него поднимется определенные э, хотелки, он начнет их задавать и выкручивать руки, вот так вот уничтожая э, украинцев, украинские структуры, ну, естественно, портовые структуры. Поэтому я думаю, Пока не буде жорстко поставлен вопрос, о том, що ніяких уступок, ні на які контакти з Путиным украинское военно-политическое руководство не пойдеть. Он буде кошмарить будет уничтожать Одессу. після того, коли Росія заявила про свій вихід з зернової угоди, вони сказали про те, що вони не дають ніякі гарантії безпеки судно всім портам, які виходять зі сторони. України. України е, Міністерство оборони України дало заяву у відповідь, що з першої ночі, 21 липня, всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських е, портів Росії та портів України, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, можуть Україною, як ті, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма е, видами і усіма відповідно ризиками. Пане Романе, я так розумію, що тут йдуть заявки про. Ймовірність бою на воді, так? якщо ми про це вже будемо так говорити, чи є нам чим протиставити їм в боротьбі на воді? Ну, це зеркальне заявлення, що нашим міністерством оборони для того, щоб підняти страхові е, взноси, тобто проценти по страховкам тих суддя, які будуть заходити в Росію. Вот и все. То есть ничего это не значит абсолютно. Это такая игра экономическая больше, может быть, какая-то политическая, но не военная. Если бы нам было нужно что-то потопить, кто бы об этом говорил. Поэтому я думаю, это, это просто зеркальное заявление, не более того, чтобы выровнять вот как раз вот эти страховые взносы. Ну а чем мы будем отвечать? Мы, конечно, не будем гражданские судна Мы же не россияне. Военные суда, да, но об этом тоже говорить не надо, их просто надо топить. А раз мы до сих пор их не затопили, значит варианта два. Либо нечем, либо есть какая-то договоренность этого не делать по разным причинам. Потому как только появится у нас возможность топить военные российские суда, я думаю, мы будем их топить. А вот то, что нам надо делать с портами, нам надо открывать порты. Открывать для того, чтобы они работали не только по зерну, они должны работать по всем видам товаров, которые можем производить, поддерживать нашу экономику. А чтобы они работали, здесь надо проводить определенную работу, во-первых, по увеличению плотности ПВО в районе юга нашей страны, прикрывать Одессу серьезными системами зенитно-ракетной комплексы, разворачивать береговые ракетные комплексы для уничтожения российских, судов, которые будут военных, которые будут подходить к экватории нашего региона и как-то угрожать трафику судов. Это целый комплекс, но опять же, без авиации, допустим, серьезной авиации типа F-16, целого комплекса мероприятий, разведки до разведки, дальних систем радиолокационного обнаружения, это невозможно сделать то есть целый комплекс, который максимум, это, вернее, как минимум, кто нам может его предоставить, это наши партнеры, значит, надо им их заказывать. Так вот, если бы у нас не было этой зерновой сделки, мы так не расслабились на этот год. Может быть, за год бы мы уже усилили порты и запустили реальный трафик судов. А сейчас, получается, Путин поймал, нас поймал, потому что в ближайшие несколько месяцев будет очень такой мощный, Вывоз зерна, нам надо шубрать зерно по прошлому урожаю и начать собирать. Сейчас начнем собирать новый урожай, куда-то надо будет его девать. А потому он дождался определенного момента, и вместе с Эрдоганом и Гутьерышем поймали нас на этой проблеме. Но надо не, то есть не прекращать усилий, ни в коем случае не идти. Раз уже сами вышли они из сделки, ну, значит, с курсом русского корабля и с, может, с ускорением по этому курсу пусть бегут ни в коем случае не вернуться в зерновую сделку. Если это будет сделано, будет возврат в зерновую сделку нашего военно-политического руководства, ну тогда пусть они тогда сами и воюют. Потому что и будет опять новые волны ударов, потому что Путин будет поднимать степень этого степень своих требований. Это, это в чистом виде террорист. Он будет действовать террористическими методами. Убивать заложников каждый день для того, чтобы принудить любого руководства виповнить його тривоги, ви сказали, що потрібен цілий комплекс заходів. І ми очевидно розуміємо, що авіація могла б захистити наші портові міста. Але говорять зараз, ну про нами люди задаються питанням з того, що чула я, чому не поставити якогось патріота на захист Одеси? Патріот може захистити Одесу. Да, Патриот перекроет и Одессу, и где-то радиус от баллистических ракет километров 40, а вот аэроракеты в радиусе 100 километров точно 100-150 в зависимости от размера цели. То есть Одессу и несколько близлежащих портов один Патриот перекроет, тем более Є механізми, допустимо, роздочення пускових установок вдоль, то тобто есть использовать Петріот як береговий ракетний комплекс. Це можливо. Ще з вами хотіла б обговорити кримський міст, Керченський міст, тому що ми. Має... Тиждень цей зустріли з ударами по цій незаконній переправі. Перший удар, який був по Одесі, заявив рот Путіна Пісков, що це відповідь за Кримський міст Керченський, але вчора на Кримському мосту знову звучала повітряна тривога. Його навіть зупинили там казали водіям втікати. Ваші припущення, що буде далі з Кримським Керченським мостом, і наскільки довго він ще простоїть? Через Кенч Керченский мост проходит около 30% трафика военного, который идет в Крым, Херсонскую, Запорожскую область. И потому этот военный объект должен быть однозначно уничтожен. Уже, уже полгода как минимум должен быть уничтожен, то есть, ну, по крайней мере, выведен из строя, для того, чтобы перерезать этот военный трафик. Я думаю, будет продолжаться удары по Керченскому мосту до полного прекращения движения через него военных грузов. Ну а дальше уже будем разбираться с самим Крымом, с военными объектами, которые находятся в Крыму. Но мы уже разбираемся, вот уже горят и склады, и аэродромы. То есть каждый, каждые сутки, каждую ночь беспилотники работают наши по военным объектам. Получилось сегодня такие сравнение у Львови от одной что... Э... Це підготовка до, до того, аби пекти торт, що відбувається зараз в Криму. Як вона це пояснює, що я, коли печу торт, я спочатку теж готую інгредієнти, щось собі піджарюю, щось собі підтушую, щось запікаю, а потім в комплексі в мене виходить торт. Так само зараз відбувається і в Криму. Отаку От цікаву я почула порівняння. Мовляв, так зараз готується до. Крим до деокупації. Ви погоджуєтеся, що оці зараз всі моменти, які відбуваються з Керченським мостом, з підривою великої бази, де зберігалися боєприпаси поблизу Феодосії, Бавовна на Криму, це все підготовка до деокупації. Чи про це ще говорити зарано? Це називається на воєнному сленгі це формування поля бою. И вот это формирование начинается с уничтожения логистических цепочек и с кладов боеприпасов, топливоприемников, аэродромов, пунктов управления, сосредоточения техники и личного состава противника. Вот то, чем сейчас занимаются. После этого начинаются уже боевые действия по заходу и деоккупации самой территории. Потому что сейчас на этапе формирования. Формирование поля боя проходит от полутора до двух месяцев. Где-то тому можна, ісходя із таких сроків, можна примерно представить, коли планують наш генштаб заходити в Крим десь через півтора-два місяці, тож тобто, уровнені начала сентября. А як ви взагалі опишете теж дена є по фронту? Що в нас змінилося? За цей тиждень, тому що вже є повідомлення, що почали в Українські сили оборони використовувати касетні боєприпаси. Це якось повпливало, не повпливало. Чи дасть результати в майбутньому? Як ви взагалі опишете фронт? Ну касетні боєприпаси, вони більше навірно, бізисходності нам були передані так як не вистачає достатньо кількості основних видів боєприпасів. були б много или заявленное количество основных, 155-х, не надо было бы кассет. Но так как их не хватает, были переданы кассетные боеприпасы, они выполняют свою, они выполняют свою задачу на уничтожение техники и боевой и живой силы противника на открытой местности. Это очень важно. В, в бетоне в россияне, они будут защищены и в хорошей бронетехнике, защищены и в лесу, и в посадке. То есть от поражающих действий этих боеприпасов. Поэтому они могут использоваться, они будут использоваться, но это не будет геймченджером каким-то. Это просто можно констатировать, что нам передали такие боеприпасы, которые, если будет в достаточном количестве даже, то тогда они как-то приведут к ускорению, по крайней мере, движения. Но не к масштабному, то есть это не в 10 раз, как авиация бы привела. То, что за неделю произошло, запорожское направление, две локации, движемся с той же скоростью по 100-200-300 метров в день по некоторым направлениям до полутора-двух километров в неделю, километр, полтора, два, по, опять же, по направлениям в районе Великой Новоселки, в сторону Старом Выновки, это в сторону Азовского побережья, и вторая локация в районе Орехова на работе на там очень тяжелые бои, но тем не менее есть положительная динамика в продвижении. Это Запорожский фронт подготовка идет левого берега по Херсонскому фронту в районе Днепра левый берег и Луганское Донецкое направление. Россияне за это за эту неделю увеличили количество боеспособных. Было подтянуто уже из глубокой дивизионной глубины, даже армейской глубины, подтянутые дополнительные силы и средства. На Луганское направление мы увидели увеличение количества боестолкновений. Ну и пытаются остановить наше движение россияне в районе Бахмута. Наступают еще в районе Авдеевки, Маринки. Идут постоянные бои на Донецком и Луганском фронтах. Это ожидаемо, так как россиянам надо... Связать наши э, стратегические резервы мы их еще не использовали. Они пытаются их вытащить на себя для того, чтобы нечем было прорывать запорожское направление, а прорыв где-то на август месяц. Я думаю, уже будет. Зрозуміло. Хотіла ще у вас запитатися вашу думку стосовно гіркіна, стрілкова, тому що розмі повідомляють, що його затримано цього екс-ватажка, так званої ДНР цього терориста. Вже з'явилися кадри із зали суду, де йому сьогодні обиратимуть запобіжний захід його звинувачують в екстремізмі. Що ви взагалі про це все думаєте? Ну та продовження боротьби башен Кремля, котрий між собою поділіть трон не можуть. или не, не так, не одинаково видят развитие событий на линии фронта и дальнейшее развитие Российской Федерации. А там их хоть очень много, уже не две, там, наверное, пять-семь. И вот говорящие головы, которые иногда озвучивают хотелки этих башен, в информационном поле попадают вот какие-то раздачи, не более того. Потому это, это мы сейчас видим, это пена между теми разборками, которые реально происходят э, вот, в, в Москве, в Владном Олимпе э, в московском, никак это, это ни на что практически не влияет. Это просто мы видим, что действительно там что-то происходит. Э, предъявили какой-то э, в экстремизме, это предъявили значит, по заявлению того же кого-то из ОПГ Пригожина по, по каким-то А випадом в свою сторону не більше того. тому. Потому я не думаю, що це какая-то проблема. Як ви думаєте, є... цілком йому ну, тут пишуть різні телеграм-канали, що стрілков багато місяців наполегливо казав всім, що громадянська війна в і розпочнеться в серпні цього року. Ось зараз на календарі на 21 липня його затримують, нагадують, що він дуже активно критикував це так зване СВО. Це може бути пов'язано з тим, що йому просто хочуть закрити рота. Ну нет, он не он же это говорящие головы ни на что не влияет. Скорее всего, это реакция на какое-то раздражение, не более того. То есть сами глубинные механизмы мы их не видим. А эти движения плит, так сказать, основных их не видно, а это то, что видим такие вулканчики, которые выплевывают какую-то магму, не более того, по, ну, по посветится и, и все. Это это не проблема, не не проблема в самом Гирке или там в самом Пригоже. Это 649 сорок люди в, при принятии решений, которые выполняют просто задачу. То есть сейчас он выполнял определенную задачу, которую ему поставили. Одна из тех структур, которые которые реально принимают решения. Он просто исполнитель. Еще раз повторюсь, простая говорящая голова. Он в этом деле ничего, ничего не решает. Ну, а бить, конечно, никто не будет там по говорящей голове сильно. Ну, немножко по... им же надо двигаться, показывать какое-то движение. Вот они, они двигаются. Но реальное движение происходит в глубинах, в глубинах э э этих структур властных, этих башен, которых там уже много и они, вот они делят или, по крайней мере, примеряются к будущим боям или между собой, или к будущему движению самой России. Направление движения разные, у каждой башни свое. Дякую вам, пане Романе, що знайшли час проаналізувати і підбити підсумки ще одного тижня повномасштабної війни. Нагадаю нашим глядачам Роман Світан, військовий експерт, льотчик, інструктор, полковник запасу збройних сил України, був з нами на зв'язку. Пане Романе, будемо раді вас бачити в наших ефірах. Ще дякую за розмову.